Всем доброе утро. Я рада вас увидеть. Я сейчас хочу пойти сходить на огород. Выпустил своих средних курочек гулять. Я, сегодня проспала немножечко. Я не ходила на огород. И курочек не я выпускала. Ну, на огороде тоже там делалась работа сегодня. Вот. На улице уже жарко, в тени 33 градуса. В тени 33 градуса. Помните, я вам показывала, как у нас было минус 20, 16. Сейчас в тени 33 градуса. Вчера на солнце было 51 градус. У нас до 55, по-моему, что-то 53 градусов. Я в шоке. Я в таком шоке, что капец. Ну, вот так вот. Мы даже окно открыли, сейчас вам покажу. У нас, видите, закрытое. Там пластиковое окно. Оно у нас открытое. Это, получается, вот эти два окна. Вот эти два окна. Это комната одна. Мы сейчас в ней живем. Там очень сильно жарко. Господи, мне что-то на голову упало. И мы сделали вот такую, видите, вот эта фольга. Чтобы вы понимали, это обычная фольга. Лайфхак. Ловите. Берете просто обычную воду. И не так жарко в хате. Тут у меня Бунька плачет. Нашли какую-то типа москитную сетку, прибили. И у нас на ночь открываем. Сейчас солнце скоро развернется. Придется закрывать окно. Вот. Попробуем, может, сейчас все-таки малых туда впихнуть. Не знаю, как их достать оттуда. Но если я впихну, я вам покажу. Вещи висят. Вчера вечером их повесила. Уже можно их и снимать. Погнали. Несу своим курочкам, кабачки. Натертые маленьким. Вот этот большой. И на крупную терку натертый. Так, красиво на мелкую. Открываем их. Я надеюсь, там все снимают. Здравствуйте. Идите сюда. Вылазьте. Давайте. Что вы там уже падаете? Давайте, вылазьте. Вот, 2 петушка. 4 курочки. Мы сейчас их сюда кинем. Под машину. Это голчонок вечно за мной. Блин, ничего не видно. Идите, поешьте. Посмотрим, будут есть чи не. А то курим. Господи, надо сделать яркость. Ничего не видно. Что-то они не сильно хотят. Видите, как петух лежит. Не могу с них. А ну. Господи, вы хоть в машину. Ну, попробуй. Ну. Ест. Петушок ест. Это хорошо. Значит, все будут есть. Вообще муха пристала. Так, иду. Кинуш это все старшим своим курам. Сейчас, блин, так хочется малечу сюда запихнуть. Так, ну що ви? Джекічани там спять. А ну, що вони їсти будуть чи ні? Давайте їжте. Ну, трошки дзьобають. Дзьобають. Ну, хай дзьобаються. Сейчас буду думать, как-то цыплят выковырить с той норки. Если что, я вам уже покажу результат. Боже, какой только что был сложный квест за последнее время. Все мокрое. Да я их собрала до кучи. Сейчас пойду их выносить на улицу, чтобы до вечера сидели. Фух, капец. Вот они все, 15 штук. Сейчас буду туда их отсовывать и буду их подсчитывать. Уже слетают. Одна больше второй, гляньте, галашейка. Одна большая, одна маленькая. Сейчас я буду их туда выносить.
короче, принесла водичку я. Сейчас поставлю. И то водичка. Сейчас. А, смотрите, им так хорошо там. Водичку поставим. У них водичка была. Вот, и будем смотреть, если что, менять. Бачите? И тенек. Ага. И солнышко. Все есть. Вода уходит из-за того, что на склоне она. Угу. Надо как-то придумать ее, чтобы не на склоне было. Не знаю, может тут где-то вот так вот. О, поставила. Нема. Ну потом поменяю все равно. Гляньте, какие. Там на солнышке. Хай жую травку. Вот так вот. И хай сидят, они как раз и греются. Я сейчас еще вот сюда, на эту сторону, хочу ткань накинуть, поняли? Чтобы сейчас солнце повернется и будет там тенька не будет. Чтоб тенек был. Ну, вот так получилось. Потом буду смотреть, все равно надо ходить, посматривать за ними. Слушайте, почему они так, знаете, как типа чихают, кашляют? Может, это такой вид голошеек, потому что и те, и эти так делают. Малые, эти доминанты так не делают. Я не понимаю, что это такое. Немножко на огород. У меня тут этот есть, скажите, как ее зовут? Шелковица. Бачите? Я люблю шелковицу. Вкуснотень. Пишите, любите ли вы шелковицу. Я обожаю вообще шелковицу. Это у меня синяя тут. А еще у меня есть красная. Ой, белая. Я капец как люблю шелковицу. Честно. Так, помидоры мои ждут. Гляньте, у меня даже порчики начали. Гляньте. Цвести. У нас скоро будут помидоры. Да, мне надо их как-то пополоть, чтобы они у меня красивые были. Гляньте. Это мы их не поливаем, чтобы вы понимали. Гляньте, какие они. Но я их пополю, и потом еще лучше будет видно. Картошку, кстати, уже кушали. Картошка огонь. Боже, я иду. Не буду весь огород показывать. Ну, как всегда, зарос. Ну, и этот. Смотрю, думаю, господи. Только у нас такая, что у людей всех. Ну, я думаю, у всех не идеальные огороды. Вот. А что я вообще пришла? А, я хотела посмотреть гарбузы. Ну, гарбузы нормально. Ладно, иду домой. Жарко, очень жарко. На солнце, наверное, плюс 40, если честно. Я сейчас с этими курчатками. Ну, вот огурчики у меня цветут. Им все хорошо. Только, видите, от жары листики падают. Ну, это так всегда было, что от жары листики падали. Все, короче, иду домой. Сейчас немножко остыну. И не знаю, что там делать. Потом покажу. Ну, короче, едем в магазин. Точнее, по молоко. И зайдем в магазин. Я, короче, очень сильно расстроена. У нас чихают цыплята, чихают средние куры. Я не знаю, что с ними. Может, вы что-то подскажете. Расстроенная как это. Вот так, короче, едем. Короче, ребят, на этом видео все. Сейчас буду монтировать. Выставлю его, наверное, сегодня, либо завтра, не знаю. Как пойдет, наверное, завтра, скорее всего, его смонтирую. Ну, я сняла совсем малость. Но что самая суть, я хочу сказать, что я сейчас сделала пиццы. Буду это. Короче, я сегодня целый день злая. Я не понимала, почему я такая злая. Потом я поняла, потому что у меня, короче, покусали какие-то мошки. Тут я вчера ходила полоть утром. Я не знаю, что меня покусало.
я пришла вся в крови домой. Такие укусы страшные были. Но для меня давно не было такого. И у меня аж эти укусы до сегодняшнего дня, короче. Я вчера и аллергическое пила, ну чесалась целую ночь, но я не старалась не чесать. Короче, сегодня у меня просто ноги настолько пораспухали, что из этого я очень сильно злая, меня просто все раздражает. Вот, короче, и сил вообще ни на что тупо нет. Я не знаю, что это за мошки, что это за комары, что это за этот, но это просто пипец. Я вчера пришла, реально, у меня, я после, ну, этого, скажите, после огорода, я купалась, а у меня просто кровь была, ну, пипец. Я такая первый раз в жизни вижу, что у меня ноги в крови были после огорода. Боже, я надеюсь, что я там нормально записываюсь. Вот, короче, вот такой день. Я вам буду показывать просто частичку. Не знаю, вам интересно, не интересно. Я надеюсь, что интересно. Вот. Честно, я не знаю, я такая уставшая. Я от этой жары, я замученная. Просто реально шевелишься и все, шевелишься и все. Ну, короче, я сейчас сижу, тут в зале кондиционер включили, хоть немножко, чтобы у нас в зале 30 градусов. 30 градусов в хате. Я говорю, главное зимой 10, а летом 30. Я не могу, мне аж смешно. Короче, будем кушать. Да, кстати, по поводу курей. Я не знаю, что с моими курями. Малыши, цыплята, которым 1,5 недели чихают, кашляют. Знаете, как хрипят больше. Взрослые, средние такие. И я смотрю, взрослые начали чесаться. Я не знаю, что это на них напало. Я очень сильно жду ваших комментариев. Я знаю, многие смотрят, кто курями занимается. Я очень сильно жду ваших комментариев, что вы напишите, что мне делать. Короче, я пока решила здоровых курей, больших самых, которые у меня изначально были курица, петух и 5 доминантов, оставить на улицу. У них там есть типа как утятница, мини-курятник. Я их там оставлю, и чтобы они там ночь переночевали, я буду смотреть. Завтра даю всем лук зеленый натолчу. Я не знаю, что это такое. Я очень сильно переживаю, чтобы у меня никто не сдохло, но все они активны, все. Просто вот это хрипят, чихают. Я это такой первый раз в жизни слышу. У меня с доминантами вообще проблем не было. Так что жду ваших комментариев по поводу этого. Я очень надеюсь, что вы мне напишите. Так, все, спасибо большое всем за просмотр. Ставьте лайки, пишите комментарии. Буду рада вас видеть на своем канале.